Это серия Reels, которая рассказывает про здоровье с эфирными маслами. Когда я купила свой набор, я еще не знала, что эфирные масла настолько сильно влияют на наши эмоции. Эмоциональная серия Reels будет потом, сейчас про здоровье. Итак, On Guard. On Guard мне не понравился с первого вздоха, но когда я разболелась, мне, конечно, он очень-очень пригодился. Капелька растительного масла на ладошку и капля On Guard. Растираем горло, растираем грудь. Согревающая смесь начинает моментально работать, устранять вирусы и простуды и, конечно же, давать теплые ощущения. То же самое ладошку и на стопы. И очень-очень хорошо чуть-чуть капелек в стеклянную баночку, туда мед, дать настояться и употреблять этот мед при больном горле. Обалденно работает, попробуй!